Здравствуйте, дорогие ребята! Вот и наступила долгожданная пятница, и с вами снова сказка «Шаббат» и очередная книжечка из серии «Пижамная библиотечка». Сегодня эта книга «Не чихай на свадьбе», написала ее Памела Мейер. Еврейские свадьбы всегда проходят очень весело, с большим количеством детей. Дети – это важные гости на свадьбе. Но, как вы знаете, да, детям не всегда сидится спокойно, и с ними происходят разные казусы и приключения. Речь сегодня пойдет о девочке Рэйчел, которая чихала перед свадьбой, а потом и на ней. И что же из этого вышло, давайте мы с вами почитаем. Помогать мне сегодня будет вот такой замечательный котик. Для чего он нам нужен сегодня, узнаем попозже. Сегодня необычный день. Сегодня тетя Рэйчел выходит замуж. Утром я проснулась и... Апчхи! Мама пощупала мне лоб, папа пристально осмотрел горло. «Я здорова», — сказала я, — «просто чихнула». «Только, пожалуйста, не чихай во время церемонии», — воскликнули мои родители в один голос. «Если почувствую, что вот-вот чихнешь, прижми палец к верхней губе». И папа показал как. Котик. Я прижала палец к губе и повторила. Прижать губу, не чихать. Завтрак я проглотила за минуту. Так мне хотелось поскорее надеть свое нарядное платье. Я буду идти за невестой, разбрасывать цветочные лепестки. А платье-то какое красивое. Розовое, с крошечными розовыми пуговками и с розовым бантом. Девочки любят все розовое. Мы отправились в синагогу. У входа нас ждала бабушка. «Какая же ты красивая!» — сказала она и обняла меня. «Спасибо!» — я покружилась перед ней, чтобы подол платья раздулся. И снова «Апчхи!» «Боже мой!» — сказала бабушка и протянула мне платок. «Только не чихай во время церемонии. Если почувствуешь, что вот-вот чихнешь, подергай себя за мочку уха. Вот так. Это поможет». «Ага», — сказала я. «Прижать губу, дернуть за ухо, не чихать». А советов все больше и больше. Как их всех запомнить? Мы пошли в специальную комнату, где тетя Рэйчел и подружки невесты прихорашивались напоследок. Вокруг них хлопотал парикмахер месье Филипп. «О, вот наша малышка, которая будет разбрасывать лепестки», — обрадовался он. «Как насчет парочки локонов и немного блеска для губ?» Мама разрешила, и месье Филипп завил мне локоны. Потом наклонился, чтобы накрасить мне губки, и тут я опять... Апчхи! «Боже мой!» — воскликнул месье Филипп. «Умоляю, не чихай во время церемонии. Если почувствуешь, что вот-вот чихнешь, просто скажи слово «ананас». Итак, советов еще больше. Прижать палец к губе, дернуть себя за верхнюю замочку уха, сказать «ананас». Ничего не забыли? Вроде пока ничего. Идем дальше. В дверь постучали. «Цветы от Бетти!» — раздался голос из-за двери, и в комнату вошла нагруженная коробками цветочница. Букет невесты был как целый цветочный водопад. Никогда в жизни я не видела такой красоты. И когда я приблизилась к корзинке, опять «Апчхи!» «Господи, солнышко, ты хоть на церемонии-то не чихай!» — запричитала Бетти. «Говорят, если постучать себя по лбу, то чихание прекратится». Что же это такое? Прижать палец к губе, дернуть себя за ухо, сказать «ананас», постучать себя по лбу, не чихать. Как это все запомнить? Дверь опять отворилась. Зашел фотограф Глен. «Давайте скорее сделаем снимок нашей восхитительной невесты!» — закричали все. И пришла моя очередь фотографироваться с тетей Рэйчел. Помощник фотографа слегка пригнул мне голову. Я посмотрела в объектив и... «Апчхи!» «Gesundheit», — сказал Глен, что значит «будь здорова». «Только во время церемонии, пожалуйста, не чихайте, маленькая леди. Чтобы этого избежать, ущипните себя за нос». Проверенный способ. Пока Глен демонстрировал свой проверенный способ, мы пробежались по списку, который становился все длиннее. Повторяйте за нами.
пальчик к верхней губе, мочку ушка дернули, сказали ананас, по лбу себя постучали легонечко, ущипнули себя за носик, не чихаем. И мы отправились в кабинет к раввину подписывать ктубу. Ктуба, ребята, это такой брачный договор, который подписывают жених с невестой, где они обязуются уважать друг друга, почитать, любить при любых обстоятельствах, в горе и в радости. Я встала на цыпочки и через плечо дяди Мэтта, жениха, захотела все получше разглядеть. И вдруг снова, угадайте что. «Будь здоров», — сказал раввин. Когда мне хочется чихнуть во время проповеди, я на секундочку задерживаю дыхание, и это всегда помогает. Давайте еще раз переберем все чихательные советы. Губку, ушко, ананас, по лбу себя постучали легонечко, задержали дыхание, а потом началась церемония. Невеста с женихом были очень красивы. За время церемонии, добавлю от себя, девочка не чихнула ни разу. Даже когда жених с невестой отпивали вино из кубка, даже когда они обменивались кольцами, и даже когда раввин читал 7 благословений. Но когда раввин поставил обернутой салфеткой стакан по обычаю около жениха, ужасно захотелось чихнуть. Мы повторили все церемонии, которые были, сказали ананас. Дядя Мэтт занес ногу над стаканом, чтобы разбить его. Гости закричали «Мазаль тов». Моего чиха не услышал никто. Только раввин хитро подмигнул мне и прошептал «Гезунхайт, вот здорово». Жених с невестой поцеловались и пошли рука об руку. Все-таки я чихнула во время церемонии, но никто этого не заметил. А вы, ребята, какие советы дали бы девочке? Надеюсь, вам все понравилось. Котик мне очень помог. Спасибо, котик. Всего вам хорошего. Еще увидимся. Шаббат шалом. Пока.